Слово приглашается Гречиновский Павел. Добрый день. Хочу в очередной раз поднять один важный для нас всех вопрос. Это наши трамваи, это наши троллейбусы, это наш электротранспорт, которым мы все пользуемся и который сейчас загнан в ужаснейшее состояние. Что нам обещает генплан по нашему электротранспорту. По, нашему, э, по этому генплану э, собираются снести э, под многоэтажную застройку депо на Товарной, где сейчас находится служба пути и где сейчас находятся вагоноремонтные мастерские. Там сейчас единственное место, где в Одессе выполняют капремонт трамваев и капремонт троллейбусов. Хотят этим генпланом снести э, депо на водопроводной, которое сейчас единственное рабочее депо, где сейчас сосредоточены последние остатки наших рабочих трамваев, пассажирских трамваев. Больше ни одного трамвая в городе нигде не стоит. Все стоят на водопроводной. Там хотят сделать торговый центр, еще какую-то фигню. Трамваев там не будет. Что нам э, еще предлагает генплан? снос 10-го трамвая, снос 21-го трамвая, э, ликвидацию 20-го трамвая, легендарного трамвая, который ходит через камыши. Он и так там в тяжелом состоянии, его хотят вообще закрыть. Они хотят закрыть э, линию на поселок Котовского. Поселок Котовского и так практически отрезан от Одессы. Я уберу трамвай, это вообще будет отдельно стоящий, я не знаю, как его назвать, что это будет. Вместо этого нам обещают какой-то мифический скоростной трамвай, уже лет 15, который э, на базе существующего построить уже нельзя, потому что уже разорвали все э, возможные транслинии, э, проходящие нас через город. Они нам обещают э, метро мифическое, которое но в ближайшие 20 лет строить никто не будет. Даже Азаров сейчас обозначил города, где будут строить депо, этих э метро. Одессы там и близко нету. Трамвай хотят уничтожить. Осталось одно троллейбусное депо, которое в Лыщи сейчас жалкое существование. Троллейбусы стоят в ремонте по два года. И ни черта там не делается. Они еще простоят по два года, пока их я не знаю, что ждет. В общем, если мы не встанем за наш электротранспорт, скоро будем ходить пешком.